Уезд Яркент, уйгурская автономия, родина Аманисахан, хранительницы и энциклопедиста древнего искусства уйгурских мукамов. В XVI веке в бассейне реки Яркент существовало уйгурское государство, Яркентское ханство. В этот период музыкант и поэт, уйгурская королева Аманисахан, вместе с музыкантами, поэтами и певцами со всего Яркенда собрала и систематизировала древние уйгурские народные песни и танцы мукамы. Так сформировались эти классические 12 уйгурских мукамов, знакомые нам сегодня. В 1960 году уйгурское издательство «Народная музыка» выпустило сборник нот всех 12 мукамов. Для лучшего сохранения и развития уйгурского искусства, еще в период с 2000 года по 2005 год государственные и местные органы уйгурской автономии стали выделять дополнительные средства. В 2005 году уйгурские мукамы были включены в список шедевров нематериального культурного наследия человечества. Закономерное включение уйгурской культуры в пантеон духовного культурного наследия придало новый импульс делу сохранения и передачи древнего искусства уйгурского мукама всему человечеству. Помимо создания центров по передаче мукама в различных регионах уйгурской автономии, большое количество исполнителей мукама были признаны хранителями духовного культурного наследия национального и автономного районного уровня. Тухтиахун, хранитель центра мукама в уезде Яркент. В 2008 году он был признан хранителем национального нематериального культурного наследия и может получать ежегодную государственную субсидию в размере 20 тысяч юаней. Таниша Сарайдин – хранительница уйгурских мукамов. Уникальность уйгурских мукамов в том, что они сочетают как музыкальные, так и танцевальные симфонические композиции, одни из древнейших в мире. Сложная синтетическая традиция уйгурских мукамов опередила итальянскую оперу и французский балет на столетие, если не на тысячелетие. 28 июля 2010 года на 19-м заседании Постоянного комитета Собрания народных представителей 11-го созыва Синьцзян-Уйгурского автономного района единогласно был принят закон по охране искусства уйгурского мукама. Для уйгурского мукама, возможно, настало лучшее время. Он не является реликвией, выставленной в музее или висящей на стене, а интегрирован в жизнь людей, даже вошел в университетские аудитории и поэтому обрел более мощную жизненную силу. Батыр Барат – декан факультета уйгурской музыки педагогического университета. На факультете музыки педагогического университета в Урумчи, где я нахожусь, более 10 лет назад также была создана художественная труппа мукама, которая готовит учителей музыки и танца, артистов, хранителей и исследователей народной музыки. Студенты, изучающие мукамы, происходят из разных национальностей и регионов, но без сомнения их любовь к мукаму одинаково сильна. Художественная труппа исполнителей мукамов была основана в 1989 году, а в 2015 году переименована в художественную труппу мукама Синьцзянского художественного театра. За эти годы они внесли инновации в передачу мукамов, воссоздав большое количество произведений уйгурских народных песен и танцев, а также народных оркестровых произведений. Нусрет Маджид – художественный руководитель ансамбля мукамов. Уйгурские мукамы, как традиционная музыка, имеют древние выразительные средства. Раньше при исполнении использовались классические уйгурские инструменты. Однако в последние годы мы смело применяем множество современных инструментов в аранжировке оркестра, что делает мукамы еще более выразительными. Теперь мы можем исполнять мукамы с большим симфоническим оркестром, демонстрируя очарование музыкального искусства мукама через сценические произведения. Также часто представляем уйгурские мукамы в рамках культурного обмена по всему миру, как недавно в Германии и Великобритании, где пользовались любовью и восхищением местного народа.
По мере того, как все больше иностранных медиаделегаций посещают уйгурскую автономию, древняя уйгурская культура, представленная 12 мукамами, стала не только признана всем миром, но и сценой, демонстрирующей социальное развитие и культурное процветание современной уйгурской автономии. Сегодня искусство уйгурских мукамов расширяется для все более широкого круга народных артистов по всей уйгурской автономии. Оно развивается от народной передачи до профессиональной преемственности, от мест народных мероприятий до городских профессиональных сцен, из уйгурской автономии по всей стране и миру, демонстрируя всю красоту древней уйгурской цивилизации.